столице республики состоялась Якутская музейная неделя. Ежегодно музеи Якутии приглашают гостей на постоянные экспозиции, тематические экскурсии, квесты и разнообразные мастер-классы. Для своих гостей культурную программу подготовил Музей музыки и фольклора народов Якутии. В рамках музейной недели состоялся мастер-класс по рисованию. Кропотливые мазки и яркие штрихи Арсен Беляев рисует георгиевскую ленту «Салют Победы» и звезду Красной Армии. Все это одна композиция. В свой рисунок я добавил георгиевскую ленту и красную звезду. Георгиевская лента, там два цвета, оранжевый и черный. Черный означает дым, а оранжевый – это пламя. Это великий день о победе над фашистской Германией. Все рисунки, созданные во время мастер-класса, стали данью глубочайшего уважения ветеранам, а также были представлены на выставке «Лики Победы». Мастер-класс провела учитель художественной школы Анна Савина. Дети учли, как закомпоновать картину, вход в картины и передать характер и вообще в целом концепция, чтобы у всех одна была. Отталкиваясь за патриотический дух, за Лики Победы. Культурный марафон состоялся в формате межмузейных направлений. Всего их 5 – искусство, краеведение, история, литература и музыка. Представителем последнего направления является Музей музыки и фольклора народов Якутии. Эта выставка организована совместно с региональным отделением ДАСАФ. На выставке представлены предметы военно-временные маскировочные костюмы, каски, медали и другие. Всех приглашаем, приходите, посетите наш музей. В продолжении музейной недели Якутский государственный музей имени Емельяна Ярославского также принял гостей. Они развернули выставку с редкими экспонатами. Более 23 музеев республики предоставили около 130 уникальных экспонатов с исторически значимыми предметами. Здесь представлены экспонаты, которые рассказывают не только о каком-то определенном человеке, о семье, они даже могут и раскрывать целую эпоху свою. Да? Также география, можно сказать, по временным границам здесь есть и наконечники костяные первого тысячелетия нашей эры, и буквально предметы и современники, можно сказать, да. Вот, то есть здесь представлены экспонаты, которые рассказывались в литературных произведениях, например, вот с Кобяйского улуса были представлены экспонаты, это вот пара красивых серебряных браслетов, изготовленные кузнецом Кюкюрус. Это живой человек, прототипом которого вот является. Одним из самых необычных экспонатов стал комплект шаманского костюма Прокопия Слепцова из Абыйского района. Сам костюм при носке издает легкий звук колокольчиков, который напоминает пение птиц. Выставка древних экспонатов будет проходить до 10 июня включительно. В стенах музея имени Ярославского также состоялась лекция этнографа о якутской традиционной одежде. Моду можно назвать своеобразной единицей измерения времени. Она отражает культуру, быт каждого народа и даже то, что происходит в мире. 19 век, Милан. Девушки носят приталенные платья и яркие головные уборы. Ну а в Якутии носят расклешенные платья и бастыга. Однако со временем элементы одежды других народов отражаются в крое одежды и в ее оформлении. Вот старинная безрукавка 19 века. Что самое интересное, на ней нет карманов. Об этом и о многих фактах слушатели узнали на лекции с наглядным показом музейных экспонатов. Карман вообще в истории человечества появился поздно, чем нежели другие виды
сама одежда, допустим. Если ее издавна шили, но карман в Европе появился только в 15 веке, а после этого он появился сперва в мужском костюме, а позже только в конце 19 века, в начале 20 века появляется карман вот в этих безрукавках. Еще одна важная черта традиционной одежды – это натуральные ткани. Всем известно, что народ Саха в основном занимался скотоводством, поэтому для удобства использовали исключительно натуральные ткани. А это безрукавка 20 века. Она выполнена из бархата, декорирована нашивками, а также имеет карманы, в том числе для антикварных карманных часов. Потому что веяние времени требует, чтобы у человека появляются часы, которые металлические, кругленькие, которые имеют корпус вот такой, открывашечку, крышечку. И чтобы показать, что человек имеет часы, к нему сделали маленький кармашек. И вот сюда кладут вот именно эти часы. Благодаря современным требованиям моды появляются модельные виды одежды с использованием авангардного стиля. Используются самые разнообразные материалы. Не менее важным событием стала торжественная церемония награждения лауреатов ежегодной премии главы республики имени мецената Михаила Габышева за вклад в развитие музейного дела республики за 2023 год. Церемония традиционно прошла в Национальном художественном музее. Наша огромная Якутия имеет очень серьезную сеть музеев, государственных и муниципальных. И понятно, что там работают люди, уникальные люди, которые ежегодно, ежедневно приходят к себе на работу и проводят важную такую работу по сохранению культурного и исторического наследия. И то, что на уровне правительства мы отмечаем их деятельность, это очень важно. Мы всегда к этому дню готовим награды и различных уровней, начиная с самых высоких, правительственных наград, обязательно Ильтумена, обязательно муниципальных, городские награды всегда готовим, и поэтому это вообще большой праздник для всех музеев республики. В этом году премией отмечены 3 человека в нескольких номинациях: попечитель и меценат, музей года, а также лучший музейный сотрудник. Награды присвоены за высокий профессионализм, новаторский подход и служению музейному делу родного края. Вручение ежегодной музейной премии прошла в рамках праздничных мероприятий, посвященных Международному дню музеев. Получили номинацию «Музей года». Мы очень рады, у нас еще больше эта премия стала большим стимулом для дальнейшей работы. Ну а финальным мероприятием в рамках музейной недели в Якутске стала военно-историческая реконструкция под названием «Окно в историю», которая состоялась в Старом городе. Жители Якутска вживую увидели предметы быта, обмундирования и даже оружия прошлых веков. Фестиваль прошел под руководством 2 военно-исторических клубов «Красный восход» и «Грифон». Доспехи, рыцарские шлемы, мундиры и мечи. Клубы «Красный восход» и «Грифон» воссоздали атмосферу тех времен. Одним из главных особенностей фестиваля является интерактивный стиль. Желающие могли примерить на себе военную форму советского солдата или же накинуть на себя остальные доспехи воинствующего рыцаря Средневековья. В выставке представлены элементы вооружения, униформы, которые принадлежали армиям 20 века, как России, Советского Союза, даже Австрия, ГДР представлены. Они принадлежат непосредственно людям, которые сегодня пришли, состоят в нашем клубе, и некоторые, конечно, сами по себе тоже просто увлекающиеся историей. С целью все это сделано, чтобы ознакомить наших горожан как с историей, с тем, как она развивалась. Вообще непосредственно мы сосредоточены на отрезке 20 века, немножко захватываем 21 век. «Грифон» – один из немногих военно-исторических клубов, который занимается реконструкцией рыцарских боев. В рамках фестиваля молодые рыцари устроили самые настоящие баталии, а также продемонстрировали свое мастерство владения мечом в боях стенка на стенку.
Общее впечатление под Западную Европу примерно с 13 по 15 век. То есть это не конкретно исторический наряд, это такой просто образ. Это более такая серьезная вещь. Шлем из стали. Шлем типа сахарная голова с подъемным забралом. Вот эта кнопка — это уже современный новодел для спортсменов. Вот. Подшлемник нужен, потому что, если тут обратить внимание, то там внутри ничего нет. И если по нему просто бить, будет как по кастрюле. И энергия удара от мяча, прилетающего по голове, или, не дай боже, какого-нибудь топора или булавы, она будет сразу пролетать в череп. Подшлемники бывают самые разные, бывают и толще, и потоньше. Они нужны для того же, для чего современное подтулейное устройство в каске армейской. Оно нужно, чтобы гасить силу этого удара и распространить его в вате. И также оно служит уплотнителем, чтобы шлем хорошо и плотно сидел на голове. Одноклубники впервые продемонстрировали флаг Якутии, который был принят в 1926 году Второй Якутской Конституцией. В этом уникальном экспонате можно увидеть аббревиатуру «Якутская автономная Советская Социалистическая Республика» на первом якутском алфавите Новгородова. Посетителям очень понравились боевые баталии, каждый смог окунуться в ту эпоху. В историческом плане, вот мы с ними пообщались, они рассказали много интересного того, чего, допустим, не было известно, там, про оружие, про броню средневековую. «Окно в историю» – это первый фестиваль интерактивной истории в Якутске. Молодые и амбициозные любители истории своими силами воссоздали атмосферу советского времени и средневековья. Первая их выставка прошла успешно, и в скором времени «Грифон» и «Красный восход» снова объединятся, чтобы окунуть жителей в историческую эпоху. Семидневный культурный марафон позволил распланировать досуг якутян, посетить различные интересные мероприятия, тематические экскурсии, а также провести творческие беседы.